Crisp — приложение для шумоподавления номер один в мире, которое заглушает весь фоновый шум в ваших созвонах. Вас будет идеально слышно, даже если за окном идет стройка. Выступает прослойкой между сервисами для встреч Zoom, Google Meet, Teams и микрофоном. Помимо шумодава, может делать транскрипты ваших встреч и автоматические заметки. The short report about our accomplishments for the previous quarter. Let me share my screen and show it to you. Подпишись, у нас каждый день новое видео о возможностях искусственного интеллекта.